Здравствуйте всем мои подписчики. Сегодня будем играть в Дельта Форс. Ну просто у нас одним ну, часом стало популярно. Я не знаю, что я накачал. Ну это типа стрелялки. Но я еще не играл. Я только настройки под, ну типа знаете, подстроить под себя, бо я ж играю в папх там и там что же настройки и мне то я под но я еще не знаю что там еще я кстати другого персонажа взял вот там написано что он доктором, а не надо мне надо доктора я просто люблю докторов он просто лаком доктором будет но я к вас может там не написано ну, бачите ну, вот тут короче все докторские -таки. короче, парень прикольный этот. Ну. Знаешь, такого я ненавижу. Да, что это не по теме, но я ненавижу тех, кто играет в Сандов. Это российская игра, а я прям окраинец. Так что... Ну, фига надо мне но Я буду играть... Ну, блин, конечно, можно стендов на российского но ну, на всякий случай нужно опасать его что фигня на игре, конечно. Там тоже стрелялки. Те, кто любит стендов и еще и добавок украинцев, конечно, наиграть, потому О, что карта сракет называется. Сракет. Сракет, блин. Я буду читать сракет. Ну, сразу видно по форму, что это карта такая прикольненькая. Только она какая-то маленькая. Ну, видно, что она такая же большая. Ну, в папе я там еще мало потому что там еще величезная карта. А не, подожди, большая даже. А, ну тут, в принципе, и до хрена такая нормальная, большая. Керамбитики, тут еще можно ножики. Вот что-то. Вот это что-то... Ну, это что вроде керамбит называется, потому что я еще иду продачи продачу КСГ, и там керамбиты будут. Там еще, кстати, такие ножи, я знаю, как они называются. Ну, похоже на керамбиты просто, не знаю, как они называются. На шарик просто. Блин, еще я забыл называть вот таких вот ножей, таких, такие, круто ж. Напиши комментарий, а я забыл реально. Ну, может, баб... Че, бабочка? Короче, вроде бабочка жила, бабочка. Ну, я точно не знаю. Вы проявите, что направо на 6. Блин, тут сложно. Я ж в папах... там в папке просто не так играется. А что это за кнопка? Эээ, че я сдох? Ладно. Давайте подустраимся под игру. Так я так понимаю, це вот такие вот дымовые штуки, бо я запустив и оно все раздымило. Объективно. Сдохни, палу. Ммм, игра прикольная. Я кстати еще перед тем, как играть, у чата GPT спросив GPT, коли ця игра вышла. Вы, конечно, может, мне не поверить, но это чат GPT сказал. Что эта игра, ну, по первых американцы мы сделали, это понятно, в принципе. А по друге она вышла 1998 года. На компьютерах сначала. А потом уже до 2025 года вышла уже на мобильном. Я, в принципе, а ч ⁇ мне новый контент, не знаю. Ой, сюда был в печеньке, чайок то если успеете чего у вас уже есть с собой кстати еще нам нам осталось чуть-чуть до 500 ят... подписчиков пожалуйста подпишитесь он по-братски бояши знаете я просто был в отдыхе и судьи и долго назимал так короче, вот только сейчас начинаю снимать. Это сейчас нормально. Мне еще чуть-чуть до 500 подписчиков осталось, так что, ну, пожалуйста. Девочки и мальчики, я знаю, что девочек у меня на 1% больше дивится, я забыл статистику. статистику. Пацаны, вы меня дивитесь меньше, чем девчата. Знаете, что? Я, короче, ну, статистики написано, что пацаны мои, давайте, 49%, а девочки 50. На 1% меньше. Тупо, ну, ну реально. Ну, ну можете подписаться чуть-чуть. И буду уже поровну. Чтобы девочки тут не расслаблялись. То же, в общем, мы не расслабились. Я сейчас... Не против девочек, а просто говорю, чтобы мальчику тоже было 50. Чтобы было все честно. А то девочек и мальчиков 50, блин. Ладно. Все, буду по теме разговаривать. Надо еще, кстати, научиться играть. Ну, я ничего не умею. Я уже, кстати, с управлением понял. Я уже настрелял. Настрел. Ну, ты вы поняли, короче. Я еще на 2 кило. Не, по-моему, я уже делал пару килов, Ну. Но... А что значит B1 и B2? Кто же шар по игре, скажи, что такие наши B1 и B2. Я просто не понимаю. То, типа, як... О, это типа, как... это? Планты вот в кэсбол. О, попав. Я думаю, через кустики нельзя. Блин, ну я, конечно, мазила. Стоять. Ой, ой, ой. Опа, я бачу, бачу, бачу. Молодец, его вот я, конечно, молодок. А, это, это что за штука? А, это, это, это личь, да? Ну, подожди. А, он лечит, что ты? Ну, это просто кис пестик. А, так пестик все вот. Все, пестик. Ну, что ты ее? Так, ну я хочу быть. Я сейчас знаю, что я хочу сделать. Я их я так обойду. А, От... на... а что мы на... Блин. Залагаю сейчас. Блин, напишите в комментариях, яку вы игру любите и я сниму її. Тільки в Криптон Дов 2. Я пытаюсь не, не грати. По це російська игра. А я фаш... не фашист, если вы не знали. Кстати, я знаю, что це видео будет мало дивиться, но... Все, кто меня дивится, ну, ну, кто это видео дивится, ну, реально подпишитесь. бо надо. Просто с старый момент еще никто не подписывался. А они уже, ну, типа, я же после отдыха, и мне вот... Вот надо энергия. Мотивация, чтобы я снимал. Так что не подставьте тех, кто на моем подписании и подпишите, пожалуйста. А что это? Что за мои, пуколка? пукалка? Чего он так медленно стреляет? А можно кое все изменить вот? Так а что и так? Моя пукалка мед, медленно стреляет. О, спасибо, что вы на вылезух. Мне надо настройки найти мне поменять оружие надо. Ну, короче, мы сейчас на медленно стреляю уже. Короче, это треба для позиции такие такие. Ну, что это такие, реально? Чем она нас стреляет, блин? Я хочу сдохнуть. Мне надо сдохнуть. Чтоб поправить что-то. Вздыхаем. И там где оружие менять? А вот тут. Вот. О, что-то есть у него такого. Ну, давайте вот все выберем. О, вот это нормально стреляло уже. Все прикрылось в наших, чтобы не убили наших. я думаю, что это видео не зайдет, будет в Ты йо, ты что тут делаешь? Что творишь? Ты что пайн творишь? Ты что тут вообще? Тут на, хулиганах. Все разрушишь как тебе не стыдно? Пацаки, тихо кто реально любит стендов, сорян, я не могу. Я у нас тут такие, как Так что... Шо... просто. Попал? Не? Что за бог? Ты же мы по стреляем, стрелял, не? ой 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 что такое? Что такое? А, помогите, что происходит? Подожди. Ай-ё! А, подожди. А, надо убивать, все, я понял. То есть, если я иду сюда, то у меня какая-то фигня. Ну вот, да. Если, если я не выйду, то что произойдет. Ну, короче, не хочу тестировать. Хотя, стой. Кто на рискует, тот напьет? Что будет? А, ну, ладно. Так, ладно, если вы хотите другие видео по этой игре, ставьте лайки и подписывайтесь.